Это такое местечко. Вот такой топчан. Вот мирно, дружно наши ребята сидят. Здесь говорят о том, о другом, понимаете ли. Но самое главное, я вижу вот это вот дерево. По словам местных жителей, этому дереву почти уже 100 лет. То есть место историческое. Это село Урмитан. Махалай Гджобуд? Махалай Лангар, да, вот в части, где находится Лангар. А Лангар это мавзолей и очень священное место. Кстати, нам нужно будет туда сходить вместе, помолиться. В этом ничего страшного нет. Но это грецкий орех. Чормазмёхы. Это грецкий орех. Посадили его давно. И, значит, уже этому дереву очень много-много лет. Как я говорил, почти 100 лет. Еще со времен Советского Союза. Ребята, напротив вижу дом. Вот это вот старые дома. Наверное, в этом доме никто не живет. Но, тем не менее, я так понимаю, что пока сохраняется. Но если вы думаете, что это навеки, как историческая или там культурная достопримечательность будет сохраняться, это не так. Может быть, владелец дома где-то живет не в селе, а где-то в городе, но рано или поздно снесут этот дом и построят новый. Но тут видно сразу, что это дом советского образца, советского Таджикистана. То есть вот это вот во времена СССР. В таком стиле строили дома. Вот, и что я еще заметил. Центральная улица. Ами Кучаи Миона Баноми Кибоша, Дягон Номдорат. Центральная улица. Я предлагаю называть эту улицу жителям, конечно, Урмитана. Это как предложение. Может, назовем эту улицу имени Исмоиля Сомони? Ну, вы подумайте. Если нет, тогда можете любой другой, который вам приемлемо, называть и ставить какие-то таблички, типа проспект там Сомони или центральная улица имени Исмоиля Сомони. Но, тем не менее, дорога асфальтирована, но, к сожалению, местами уже асфальт, как бы, сами видите, уже разрушается. Вот, погодные условия, технические и так далее и тому подобное. Я думаю, что село очень большое. Урмитан, да, если они вместе соберутся и будут как бы складывать деньги, будут как бы собирать вместе, да, платить, я думаю, быстренько сделают новый асфальт. Что также свойственно, в некоторых местах, к сожалению, дорога очень сильно сужается. Это, конечно, сделано не сегодня, это еще давно, наверное, столько, сколько существует это село. Но, тем не менее, в будущем можно будет также подумать о том, как бы расширить немножко дорогу. Это село Урмитан, 68. Давайте я вам покажу. Вот такой вид из этого села. Смотрите. Вау. Панорамно, да? Слушайте, здесь также растет королек, хурма и виноград. Раньше винограда не было в наших краях, но уже потихонечку начинает расти. Не верите? Я вот давайте потрогаю. Вот это виноград. Видите? Вот. Так что красиво и хорошо оформлено. Выходим. Таня, вы должны знать, ребята, в любом месте, в любой улице, в любой точке вам сразу предлагают чай. Я чой бунушем, я чой бахарем богам. И мало где такого встретишь. Вот в Урмитане везде мне говорят, давай попьем чай. Это наши традиции, это наше вот гостеприимство таджикское, так чтобы вы знали. Это место, ребята, называется Мавзолей Хати Лангар. Это очень священное место. Правда, я не знаю, какая история кроется вот в этом мавзолее. Может, зададим вопрос. Ассаламу алейкум. در برای همین مکان مقدس یگان جمله домло هستن як میپرسیم. Так или иначе, ребята, вот эти двери, они ручная работа. То есть это не так, что вот там технологии. Это ручная резьба, называется кандакури на таджикском языке. А это вот мавзолей имени Хати Лангар. Пожалуйста, вода течет, но мы могозир Урмитан хати намаг нашидем и намешавим. برای حق نمک شدن شرط نیست یک طبق کباب بزنید. خب
Значит, я встретился с одним блогером, ребята, из села Урмитан. К сожалению, он не хочет показать себя в кадре, но тем не менее. Значит, видите, очень хорошо, красиво оформлено. Здесь много также фруктов, несмотря на то, что это мавзолей, да, ребята? И здесь гургони гуфтед? Бо хамсарашон ба фикрам, Шайх Абул-Косим Гургони из Ирана приехал сюда, именно вот в село Урмитан, и, значит, жил, я так понимаю, и вот похоронен вот здесь вот. То есть место священное, да. Вот на фарси, скорее всего, и на кириллице, на таджикском языке. Кто на фарси умеет читать, ставьте на паузу и читайте. 976-1059 год. Он, получается, приехал сюда 1000 лет назад. Это уже говорит о том, что село Урмитан может претендовать на то, чтобы сказать, допустим, что у них история не там 300-500 лет, а уже 1000 лет этому селу. Ведь приехав сюда, скорее всего, этот великий человек, он жил с людьми, а не один. Да? Там вот такой вот мавзолей, ребята. Так что это, скорее всего, люди, которые служили исламу. Вот. И вокруг также вот такая сельская красота со свежим урмитанским воздухом. А там вот горы. Такой вид, да? Такой пейзаж. А вот это вот центральная дорога. Если коротко, ребята, шайх Абул-Косим Гургани — это в основном человек, который служил, так сказать, исламу. Вот. Выдающаяся личность в исламском мире. И вот этот мавзолей в Айнинском районе также известен под псевдонимом Хатти-Лангар. Вот если вы скажете Хатти-Лангар, во всем Айнинском районе, возможно, и в Зеравшанской долине, все уже знают и уже понимают, о чем речь, и знают даже местонахождение. Поэтому, если вам захочется когда-нибудь приехать на паломничество в Хатти-Лангар, это вот в селе Урмитан, где у них находится центральная мечеть, прям рядом здесь вот такой вот мавзолей. Конечно же, отреставрированный, я так понимаю, новыми кирпичами. Я там вижу горы, видите, тут белее, там чернее. Но в Коране тоже сказано: Худованд даруй замин чизхоро бо рангхои гуногун офарид ва худованд чизхои офарида ки шумо намедонед. Это как раз таки может служить таким примером. Дар инҷо як бурс мебинем, як дарахтро мебинем ки тақрибан ки хело ва хело сол дорад. ин чӣ таърих дорад? ин таърихе ки ҳамин нишон медиҳад ки ҳамон инҷа арчазор будаги вақташ бар. Дар замони гузашта. бале бале. Хуб, арчаҳо куҷо шуданд? вақти замонаш ҳамин нишона мебинед. дар ҳамон замонаш арчаҳои сарсабзи зарафшон будагӣ, лекин ба фикрам мутаассифона ҳамин мардуми худмон дар замонҳои бесоветию, инамин шӯравию, замонҳои амирию, инаминҳо ба фикрам ҷангала несту нобуд кардагӣ. Ай ҳамин бурсо чапа карда хона пӯшидагӣ, оғал кардагӣ нест шудагӣ. Тақрибан ҳамин хел. Ино ҳамчун як ёдгории тарихӣ, яъне ҳифозат кардид. Хуб, дуруст аст, дуруст аст, дуруст аст. Вижу, что, ребята, справа от Хатти-Лангар такая маленькая мечеть, мавзолей с вот этими узорами. И тут тоже сразу видно, что ну минимум 150 лет есть вот эта мечеть. А так местные жители говорят, что этой мечети, ребята, 400 лет. Поэтому я думаю, что стоит того, чтобы вы приехали и сами на все это своими глазами посмотрели. Вот видите, та же краска, та же работа, что и было сделано, говорят, 400 лет назад. Но не знаю, есть ли какой-то достоверный документ по этому поводу, однако мне кажется, что ну больше 150 лет уж точно есть. Давайте посмотрим, как выглядит внутри. Бисмилля раман. Вау! Однако красиво, ребята. Красиво. Тут немножко простенько, да? Но вот тут уже
Вот, видите, нарисованные потолки. А вот это вот на таджикском языке, вот эта часть называется офок. Офок, если перевести дословно на русский язык, означает дуньё, мир, вселенная, планета. Так что красиво, ребята, красиво. Красиво, очень красиво. Гавачок, где мы барит? Уджа чига бошад? Ободкори мекунед, обёрӣ мекунед. Дарахтора назу обтед, майлаш? Сабзтар шавад, кабуттар шавад. Бисёр хуб. Под этим знаком мне как понять, сюда возвращаться или впереди поворот? Скорее всего, там поворот. Но ставлено так специально, что и тут есть как бы, да, поворот направо. Но ладно, в общем-то это касается той части. Вижу тучи, ребята. Скорее всего, потихонечку в нашу сторону двигаются тучи. И скоро будет дождь. И дождь сам будет поливать все вот эти вот земли. А тут я вижу многолюдно. Люди сидят, отдыхают, обсуждают сельские вот эти свои вопросы. Так что это прекрасно. На вот этом фоне. Длина, ребята, наконец-то я узнал. Длина вот этой центральной улицы или центральной дороги составляет от начала до конца туда, ну, больше 5 километров. Если скажем 6 километров, то мы не ошибемся. Поэтому, кстати говоря, это единственное село в Войнинском районе Республики Таджикистан, в котором ходят маршрутки, функционируют маршрутки. То есть возят людей за... Амин, пули маршрутка, чансун боша дака? Ясно. А завал тохир? За один самуни. Посчитайте в ваших национальных валютах, дорого ли это или дешево за 5-6 километров, ну, судите сами. Но, тем не менее, такие расценки вот в этом селе. То есть очень большое село. А это река Зеравшан, одна из больших рек Республики Таджикистан. Одно время длина этой реки составляла 877 километров. С учетом глобального потепления, уменьшения уровня воды, может быть сегодня чуть меньше, чем названная цифра. Но, тем не менее, река Зеравшан течет вниз быстрыми темпами. А тем не менее, село Урмитан остается без воды. Или, так сказать, сталкивается с проблемами с нехваткой воды. Как французы говорят, об дархона вмо ташналабон мегардем, йор дархона вмо гирди джахон мегардем. Ай-яй-яй-яй-яй. Мутасифона. Поскольку я находился внутри села, ребята, я видел только вот эти дома. А отсюда видно, что тут много также садов внизу. Вот если видите, вот здесь, вот на той части. Только вот в центральной части много домов. Так что с садоводством тут все в порядке. Ребята, сейчас я нахожусь на мосту. Мост, который соединяет левый берег с правым берегом. Слева от меня, то есть левый берег, если так назовем, находятся в основном пастбища и земли, которые принадлежат людям или жителям, скажем так, села Урмитан.
И справа от меня, это вот на закате, вот туда вот находится само село, которого я вам показал и о котором я вам рассказал в той мере, в которой это было возможно. Вот, ребята, посещая село Урмитан, я для себя обнаружил некоторые, что ли, мягко говоря, проблемы. К примеру, нехватка воды, да. Первая проблема — нехватка воды. Вторая проблема — нехватка земли. То есть население с каждым днем, слава Богу, надо радоваться, когда население растет. Так вот, население растет, но земли все меньше и меньше. А ведь великий Аллах землю дает нам один раз. Как говорится, бери землю, все остальное производится второй раз. А земля больше не производится, не создается. Бог один раз создавал, на этом все. Так вот, вторая проблема — это проблема земли. То есть уже, поскольку количество населения в селе Урмитан из года в год увеличивается, земли, к сожалению, не всем хватает. Четвертая проблема: к сожалению, из реки Зеравшан не получается вот с этими насосами, которые сегодня существуют, выкачивать, так сказать, воду. Потому что, во-первых, высоко, во-вторых, тут много мели, много грязи вот эти вот. Поэтому не получается. Разве что только можно большими насосами, а это получается с определенными затратами, может быть, не под силу жителям. Так вот, третья проблема — это свойственно не только селу Урмитан, но многим селам Анинского района, что ли, родственные браки. Но по родственным бракам, к нашему счастью, потихонечку в силу урбанизации, существующих рекомендаций Министерства здравоохранения Республики Таджикистан, я помню, когда-то то ли обсуждали этот закон, то ли был принят закон о том, чтобы запретить вот эти родственные браки. Но, тем не менее, эта проблема уже потихонечку уходит от нашей жизни, потому что люди после открытия тоннеля Истеклол, тоннеля Шахристон начали общаться друг с другом, слава Богу. И вот эта вот проблема родственных браков в силу урбанизации, в силу того, что наше население после обретения независимости уже больше стали учиться. Вот эта проблема, слава Богу, она существует, но потихонечку уходит, и процент очень сильно снижается. Это хорошо. Вот. Говоря о проблемах, ребята, мы говорим не только о проблемах, но и также предлагаем некоторые пути решения этих проблем. К примеру, то, что связано с водой, проблема нехватка воды. У нас есть где-то в 10-15 километрах отсюда, из села Урмитан, одна станция, называется Тогма. Там есть вода. И вот эта вода постоянно течет в достаточном количестве в реку Зеравшан. То есть никто не пользуется этой водой. Там они пользуются не в полной мере. Поэтому, если Джавонони Саудатманди села Урмитан, если благородная молодежь Урмитана, села Урмитан соберутся вместе, будут поддерживать друг друга в финансовом плане, на примере села Дарги-Шариф, на примере села Каздон и на примере других сел Анинского района, я думаю, что можно будет закупить трубу, там диаметр, к примеру, 70 или 100 или чуть больше, но вам виднее, я думаю, и можно проложить вот эту трубу из точки Тогма до села Урмитан. В какой-то мере это поспособствует решению данного вопроса, но по этому поводу нужно с людьми, которые живут в Тогме, разговаривать и согласовывать этот вопрос, и, конечно, в первую очередь послушать их. Вот. Вторая проблема, мы говорили, проблема по части нехватки земель. Из года в год население растет, все меньше и меньше земли, поэтому население будет увеличиваться. Предлагается строительство высокоэтажных домов в селе Урмитан. Снесут несколько домов, допустим, и на их месте построят высокоэтажный дом там от 5-6, но не выше 6 этажей. 4-6 этажей максимум.
И я думаю, что таким образом могут разместить людей. Это может быть в данный пример применен не только в селе Урмитан, но и в других селах, в том числе и в селе Дарги-Шариф. Только ребята походили по селу Урмитан. К сожалению, я не смог найти того мудреца, который бы мне объяснил, что означает Урмитан. Я до сих пор не знаю. Поэтому обращаюсь к аудитории. Если вы из села Урмитан, если вы где-нибудь услышали правильное обозначение слова Урмитан, ну, можете смело написать в комментариях. Заодно мы будем знать больше о значении села Урмитан. На этом у нас все. Это село Урмитан Айнинского района Республики Таджикистан. Берегите себя. До свидания.